ертеги далди агылдол демосини авей камыны авей наха авей республика пейден болыш халбей бол. Строительство – это не просто отрасль, это воплощение идей и мечтаний в реальность. Именно строители превращают чертежи в жилые дома, современные офисные здания и другие социальные объекты, которые служат нам долгие годы. Это созидательная отрасль. Мы создаем, строим, непосредственно каждый специалист на своем месте. Где-то что-то не доглядел, можно не успеть попасть в заявочную кампанию «Федеральный центр», и целый субъект может остаться без средств в какой-то отрасли. Поэтому мы очень благодарны тем сотрудникам, которые в наших министерствах, ведомствах работают в этой сфере, подают заявки, получают финансирование, что позволяет строить для республики различные объекты. День строителя – профессиональный праздник тех, кто создает для нас комфортную среду для жизни и развивает инфраструктуру. В канун этого праздника в Министерстве строительства чествуют всех, кто причастен к этому благородному и такому важному делу. Это и рабочие, занимающиеся непосредственно стройкой, и сотрудники министерств и ведомств, благодаря которым становится возможным возведение объекта. Среди них и заместитель министра здравоохранения Хадия Угурчиева. При планировании строительства наших медицинских объектов, которые направлены на улучшение инфраструктуры здравоохранения в нашей республике, со стороны Министерства здравоохранения и медицинских организаций требуется грамотное составление медико-технического задания. Сегодня эти объекты и ввод в эксплуатацию этих объектов у нас направлен на сохранение здоровья нашей нации. Строительная отрасль – одна из ключевых в экономике региона. Она создает рабочие места и формирует облик городов и сел. За последний год Минстрой Ингушетии продемонстрировал впечатляющие результаты, реализовав множество значимых проектов. Свыше 170 объектов, построенных и отремонтированных за последние 5 лет. В настоящее время мы ведем еще работы по строительству и капитальному ремонту по 25 объектам. Из них 18 объектов мы должны получить акты ввода, завершающие акты до конца текущего года. Мы сейчас ведем работы по капитальному ремонту в 6 школах и в 2 детских садах. За последние несколько лет мы всегда укладывались в сроки, сдавали такие объекты к учебному процессу, и срывов не наблюдалось. Помимо этого ведется капремонт 3 объектов культуры. Идет строительство Государственной филармонии в Магасе. Начато строительство психоневрологического интерната в Малгобеке. Стратегически значимый для нашего региона проект Асинский водозабор мощностью до 100 тысяч кубических метров в сутки благодаря усилиям Минстроя начнут возводить уже в этом году. Также Министерством строительства в этом году будут сданы в эксплуатацию 2 объекта, которые входили в перечень долгостроев. Работы продолжены, и уже на сегодняшний день мы получили заключение о соответствии объекта по школе номер 3 в Назрань и готовим документы для оформления акта ввода в эксплуатацию. По поликлинике в городе Сунжа сейчас у нас идет монтаж оборудования, строительно-монтажные работы на самом здании завершены, идет монтаж оборудования, и по итогам августа мы ожидаем получения также акта ввода в эксплуатацию. Самоотверженность всех, кто в прямом смысле строит будущее республики – это причина уверенного движения нашего региона вперед. Хадиджа Ивлоева, Билал Ахильгов, Магаз 24.